Друзья, всем привет, доброе утро, вы на канале Мото Санчо. Сегодня среда, 5 августа, и сегодня начинается наше путешествие на мотоцикле Урал по Беларуси. Сегодня мы планируем добраться до Бреста, а может не добраться, потому что уже 10 часов утра, а мы все еще собираемся, складываемся. Мотоцикл не готов, мы не готовы. А почему так происходит? Да потому что я решил выспаться. Вчера до 3 часов ночи монтировал видео о выезде на мопеде Карпаты. И проснуться по будильнику в 6 и выехать в дорогу, думаю, было бы неправильно. Я всю дорогу хотел бы спать, был бы недовольный. Ну а сейчас все, класс. Возможно, мы не успеем доехать столько, сколько запланировали. Но у нас абсолютно свободный график, мы никуда не спешим. Продолжаем собираться. Прошел ровно час. Я вроде как пустил все сборы на самотек, но за час мы успели сложить вещи, одежду, еду, мыльно-рыльные. Сегодня погода жаркая, поэтому куртки привязали сзади. Сын уже сидит в коляске, уже готов ехать. Во что ты там, Миш, играешь? Это поезда? Классно. Что же, масло в этот раз я взял на доливку, инструмент весь, из запчастей ничего не взял, даже тросик на случай обрыва не взял, но мы-то по Беларуси едем, вроде недалеко, поэтому уже сейчас докладывать ничего не буду. По мотору вроде все нормально, подтеканий нет. Можем запустить его, погреть пока. Топливный кран открыть. Пусковой обогатитель. Давно стоял, не заводился. Наверное, неделю уже. Сборы у нас получились долгими, сумбурными, но мы справились и готовы отправиться в путь. И главный наш план на сегодня – не иметь никаких планов. Поехали. Пам. Залазь. Вот хотел я догрузить заднее колесо кофром. Догрузил, только не кофром, женой. Смотрим. Чисто. О, братцы, да это не Карпаты. Это прям едет. Из города мы выбираемся на уже знакомую нам трассу Гомель-Брест. Ездили мы здесь и в Речицу, и в Калинкович, и в Мозырь. Так что практически вся дорога будет нам знакома. Ну а сейчас наша задача ехать, ехать и ехать, использовать по максимуму световой день. Бензин в баке у нас есть, заправляться будем километров через 150, как раз где-то в районе Калинкович.
Мишке стало любопытно, что это такое. Насосы-качалки, которые качают нефть. Я решил подъехать поближе, показать. Да, в Беларуси есть нефть. Ее не очень много, но есть. Так, песочек пошел сыпучий. Делаем небольшую передышку. Пару фоток на фоне насосов. Прикольно. Вот такая, братцы, качалка. Двигает, я так понимаю, или поршень, или плунжер вверх-вниз. И он вытаскивает, вытягивает разрежением нефть из-под земли. А издалека она кажется меньше. А так-то достаточно масштабное сооружение. Постояли, немножко передохнули, размялись. Поедем дальше, остановимся где-нибудь в тенечке, где покомфортнее будет отдыхать. Сейчас бы еще вылезти из этих песков. Мотоцикл просто плывет. Плывет боком. Но тянет. Тут что-то машин много. И тенька мало. И воняет. Поехали-ка мы дальше. И вот мы с вами, друзья, докатились до замечательного города Калинковичи, столица белорусского Полесья. Небольшой красивый городок, до которого от Гомеля целых 120 километров. И это все с одной небольшой остановочкой. Я думаю, на выезде из Калинкович мы остановимся на заправке, ну и там как раз отдохнем.
как это часто бывает, у меня в первый день от дороги, от шума ветра начинает болеть голова. Надо выпить волшебную таблеточку, пока не разболелась слишком сильно. Приемник 92-й не заправляют. Или уже заправляют. 92-й зальем. Я так понял, мы успели еще до слива топлива на заправку. Здесь заправим полный бак. И этого нам должно хватить, да, практически на весь сегодняшний день. Достаточно. Эх. Восемь с половиной литров. Вошло 8,5 литров. Здесь у нас назначается отдых 30 минут. Двигатель должен остыть, а мы заодно перекусим. Стали в тенечке, и я тут увидел, что есть подкачка. И вроде даже рабочая. Прошел в круг по всем колесам, сделал везде 2,5 атмосферы, чтобы катились полегче. Ну а теперь отдыхаем. Мы тут устроились очень по-домашнему. Складные стульчики, обед, домашний пирог, кофе, сок березовый с мякотью. Красота. Танюшка говорит, мы едем с сыном, и почему-то у нас вещей меньше, чем обычно. Я говорю, ну, значит, что-то забыли. Ну, а в целом, что можно сказать о том, как мы едем? Мишка спит в коляске, ему удобно и хорошо. Танюшка, наоборот, в полной мере испытывает удовольствие от езды не в коляске, а пассажиром мотоцикла, когда опереться не на что, когда ноги немеют и затекают. Ну, собственно, я за рулем тоже еду так же, но я хоть за руль держусь. И она уже спрашивала, а там будут впереди спокойные дороги, где я смогу сесть за руль? Я говорю, права-то твои мы дома оставили. Эх, а может не оставили, сейчас посмотрим. Стикеры. Нет, оставили. Отдохнули, посидели, собираемся, упаковываемся. Мы готовы. Заправка замечательная. Вот такой персонал, чисто, культурно. В общем, мне все понравилось. 5 из 5 баллов по шкале Мото Санчо. Ты решил выставлять оценки? Да, помнишь, я как-то ехал куда-то. Ну, на самом деле мне понравилось, особенно когда этот парень нас запустил до того, как закрыл колонку. А потом уже машины подъезжали, уже все краны закрыты. И он говорит, ребята, ну извините, полчаса надо подождать. Нам полчаса ждать вот совсем не хотелось бы. Не то чтобы каждая минута на счету, но время надо экономить. Ехать еще далеко.
Мы ехали и решили сделать остановку в районе поселка Великие Селютичи, ну или Большие Селютичи, что-то вроде того. От дома уже сделали 218 километров. Просто стали остыть, подышать лесным воздухом. Трасса здесь достаточно пустынная, в том плане, что населенных пунктов нет. Есть повороты на какие-то деревни, села, но дорога все идет и идет по лесу. Какие-то болотца, маленькие речушки. Красиво, живописно, очень много аистов. А по ночам, думаю, тут и прочее зверье на дорогу выходит, вроде лосей, кабанов. Так что надо быть осторожными. Мы тут пока сидели, немного разобрались с маршрутом. Я телефон поставил, включу на ходу навигатор, чтобы определиться все-таки со средней крейсерской скоростью. Я еду по спидометру, держу ровно 60, а сколько это фактических, не знаю. Но скорость вполне комфортная. Что в итоге? До Гомеля 220 километров, до Бреста 320 километров. Еще сотню сейчас сделаем и уже перевалим за середину пути. На часах 3 часа дня. Думаю, мы должны приблизиться к Бресту километров на 50. И там будем искать место для ночлега. Едем уже по Брестской области. Половину пути сделали точно. Решили заехать на заправочку. Просто профилактически пополнить запасы топлива. Я еду, вслушиваюсь в монотонную работу двигателя, и у меня уже слуховые галлюцинации. Мне кажется, что левый цилиндр как-то странно подсокивает. Иногда, а иногда нет. Но все вроде работает, все едет, трогать его не будем. А за нами давно уже едет микроавтобус. Километров, наверное, 60. Так, навскидку. Больше? Я смотрю, ты не обгоняешь. Едешь. Узнал, думаю, дай поздороваюсь. Здорово. Ты куда собрался? А мы едем в Брест. А я тоже еду в Брест. Вот мы Что вы хотим, там хотите? мы хотим завтра в крепость сходить, а послезавтра выдвинемся в сторону Беловежской пущи. Погулять, посмотреть. У нас так, дня на 3 по Беларуси крутануться, заодно обкатку добить. Снова залили полный бак. Я вот сейчас отъехал от заправки и слушаю двигатель. Ну, цоканье клапанов есть, но не критичные. Здесь вроде то же самое. Работает все ровно, без пропусков. Что за цоканье такие я услышал? Может быть, это связано с кривой штангой на впускном клапане. Помните, я говорил, от того, каким боком она повернется, зависит зазор на
в клапане и коромысле. Возможно, из-за этого звук меняется. Ну а так, в принципе, все нормально. Постояли мы на заправке, скушали по мороженому, отдохнули, пообщались и смотрите на небо. Какие-то появились тучки. Но будем надеяться, что сегодня без дождя обойдется. Едем. Внимательно слушаем двигатель. Он сейчас холодненький, остыл. Вот справа вообще вопросов нет. А вот слева как будто немножко подсокивает. Вот. Под нагрузкой, слышите? Именно под нагрузкой левый цилиндр стучит. Что стучит, непонятно. Но это мне не показалось. Действительно стучит. Так, смотрим внимательно. Чисто. Да, теперь еду и ломаю голову, что же у меня могло в левом цилиндре застучать. Если бы это был клапан, то он бы стучал постоянно. А под нагрузкой обычно стучит палец или нижняя головка шатуна. В общем, ничего приятного не стучит под нагрузкой. После того, как небо заволокло тучами, стало достаточно прохладно, и мы решили сделать остановку, чтобы одеть куртки. Вот сейчас, слышите? Как будто через раз, как будто штанга проворачивается. Надо будет, когда полностью остынет двигатель, проверить все-таки зазоры на клапанах. Возможно, это кривая штанга. Ну вот, мы пододелись. Теперь не замерзнем. Поедем дальше.
Мы доехали до Пинска, а значит до Бреста осталось всего 150 километров. И проехать сегодня надо из них где-то 80. Едем довольно бодро. Я, кстати, наверное, забыл сказать, что 60 километров по нашему спидометру соответствуют 80 фактическим километрам в час скорость. Так что мы никого не обгоняем, нас никто не обгоняет. Ну, я имею в виду грузовые автомобили. А легковушки снуют, как им удобно. Мотоцикл вроде едет, вроде нормально, вроде бодро. Что стучит? Ну, будем считать, что это из-за того, что дорога однообразная, скучная. И он решил как-то разнообразить мне путь, подкинув загадку. Типа, хозяин, угадай, а что это у меня застучало в левом цилиндре? Ну, пока мысли сводятся к тому, что по приезду домой придется левый цилиндр скинуть полностью и посмотреть состояние пальца, поршня, колец, клапанов. Но это дома. Пока мотоцикл едет, трогать ничего не будем. Разве что клапана, может быть, посмотрю. Солнышко выглянуло в просвет между тучами. И, кстати, стало прохладно. Я еду, подмерзаю. А сейчас болтаю. Наверное, компенсирую как-то эти длительные минуты молчания за рулем. Поговорить не с кем. Да и шум кругом, ветер свистит. Эх, кукуруза. А с той стороны Пинск, совсем недалеко. Мы доодели сына, немного перекусили и можем ехать дальше. Вот запуск отличный. Стоит на холостых, работает. Все тихо. А когда под нагрузкой ускоряемся, ну, что-то есть, может, это и не смертельно. Да? И вот, братцы, упали первые капли дождя. Сиди. Мелкий-мелкий пока моросящий дождик. Но я чувствую, пора искать время для ночлега. Такого, блин, не дотянешь. Да, так дождь пойдет. Мы решили по сухому стать. Будем где-то тут ночевать. Завтра уже до Бреста. Земля не намокла, ну? Спасибо, что подстраховал. Давай, хорошей тебе дороги. Счастливо. Ну, а мы поедем искать место для ночевки. Пока не намокла земля, пока палатку можно поставить на сухое. Едем и смотрим съезды. Здесь прям место отдыха есть. Прям цельное место отдыха. Я думаю, здесь на асфальтированной площадке мы становиться не будем, потому что здесь может вечером быть какое-то движение нетрезвой молодежи на автомобилях. Или дальнобойщики на ночлег будут заезжать, будут нам мешать спать. Проедем подальше, посмотрим, где тут можно стать. Здесь вырубка какая-то. Ну, как обычно, короед погрызть.
Дальше лес становится гуще, да и дальше нам, наверное, смысла ехать особо нет. Вот сейчас по песку под нагрузкой едет и не стучит ведь. Может, все-таки штанга, а? Эх. Вот суровая жизнь оппозитчика. Постоянно приходится думать, что у тебя стучит в моторе. И казалось бы, всегда ведь можно пересесть на надежный мотоцикл. Но тогда же будет неинтересно. Во, хорошая ровная площадка под сосенками. И дровишек здесь наберем. Или вон туда к травке подъедем. Давай. Ну ладно, сейчас осмотримся. Главное, что мы уже нашли место. Главное, что я прокатился и удержался на том моменте. Миша очень хотел прокатиться сзади. Уже ногами до подножек достает, можно ездить. Только главное, чтобы гаишники это не смотрели. Лагерь мы расставили достаточно оперативно, опыт уже есть, место хорошее. Чуть дальше я выкопал ямку, обложил кирпичом, это у нас будет кострище. Подальше от палатки, чтобы искры не долетели, и место выбрал, чтобы сверху был простор, чтобы не загорелись сосны. Место достаточно живописное. И вот я сейчас смотрю вперед, туда, где висела черная туча, а ее стягивает в сторону. И может быть мы сегодня доехали бы до Кобрина, но где гарантии, что там эта туча не пролилась сильным дождем? Ведь мы могли въехать, а там все мокрое, лес мокрый, палатку ставить негде, а у нас мотор стучит. В общем, все прелести путешествия. Ну а так, стали уже и стали. Здесь переночуем, а завтра будем в Бресте. На ужин у нас есть банка свиной тушенки, хлеб и помидоры. Не, это не весь хлеб, хлеб есть еще. А тушенку надо подогреть. Так она будет значительно вкуснее. Миш, над самым огнем не держи, а то закоптится. Будешь есть черный хлеб. Классно у костра. У костра все вкусное. Тушенка сейчас сгорит. Не сгорит. Можно было, конечно, достать газовую горелку, но на костре ведь прикольнее. Мы перекусили. Двигатель мотоцикла тем временем остыл, и я сейчас раскопал в багажнике ящик с инструментом. Хочу, пока не полностью стемнело, вскрыть левую клапанную крышку и посмотреть, что у нас там происходит. Снял клапанную крышку, выставил коленвал в положение ВМТ, и что могу сказать про зазоры на клапанах? Они замечательные, стучать здесь нечему, отличные зазорчики. Значит, стук происходит откуда-то глубже, я предполагаю, из кривошипно-шатунного механизма, то есть либо верхняя головка шатуна, палец, втулка, либо нижняя головка шатуна, подшипник, коленвал, сепаратор. Учитывая, что коленвал здесь практически новый, я предполагаю все-таки втулка. Эти втулки я устанавливал сам, возможно, не дожал, может быть, ее сейчас провернуло. Ну, что гадать, увидим дома, когда разберем, а пока мотоцикл едет, запускается, оставляем как есть, до эвакуации еще далеко. Смотреть будем дома, и в крайнем случае у меня есть еще один резервный двигатель. Масло, которое у нас вытекло при снятии крышки, я собрал в пакетик из-под помидор. А сейчас все это сложу в банку из-под тушенки и пойду схожу на место отдыха дальнобойщиков, поищу там мусорку. О, и бутылка пустая. Судя по всему, на это место люди периодически приезжают на пикники, потому что есть несколько кострищ, стоянки вроде как для машин и какой-то овражек, заросший соснами. Что здесь копали? Наверное, просто народ здесь берет песок. Песок красивый, беленький. Приехал, накопал и повез.
Когда-то это было довольно симпатичное место отдыха, поскольку оно находилось в густом сосновом лесу. Но потом сюда пришли лесорубы, вырубили поляну, и сейчас, ну, как-то так себе. А мусорные контейнеры здесь действительно есть. Не зря иду. А судя по фундаменту, здесь когда-то еще и туалет был. Но его, наверное, тоже лесорубы повалили. Двухочковая система типа Межо. Костер наш, конечно, видно чуть ли не с самой дороги. По прямой просматривается. Но ничего страшного. Привет, дорогая. Я нашел мусорку, нашел туалет, но он без стен. А вот вообще без стен. Есть 2 очка, а стены снесли. У меня тут уже в голове пошевеливаются мысли по поводу установки в Урал какого-нибудь неураловского мотора. От Хонды, не знаю, автомобильного какого-нибудь, мотоблочного. Потому что вот это вот собираешь, делаешь, ставишь мотор новый, весь новый. И на 500 километров он стучит. И ты потом ходишь, ломаешь голову, а чего он стучит, а чего ему надо. Вот как? Как с этим жить? Ну и, конечно же, перед сном я решил заварить себе чашечку кофе. А то что это такое? День прошел, а я и кофе не попил. Сидим здесь, слушаем, как машины мимо по трассе проезжают. Думаю, под эти звуки будем сегодня и спать. Кстати, а сколько у нас на часах? Почти 10. Нормально, можно укладываться. Что-то почти не снимаю. Ну да, еще небо светлое. Но уже стемнело. В такое время уже палатку не поставишь. Уже не видно, где хорошее место, а где лужа или болото. Посидели мы у костра, дождались, когда он прогорит. И сейчас 11 часов вечера, и я, братцы, хочу спать. Поразительно, учитывая, что я обычно ложусь в 2-3 часа ночи. Ну, это даже к лучшему. Завтра постараемся раньше проснуться, быстрее сложиться и доехать такие эти оставшиеся 120 километров. Ну а на сегодня у нас все. Спокойной ночи. Всем спасибо, всем счастливо и всем пока.